О, привет, что делаешь? О, Вань, привет. Стрипер подашь? Что это за херня? О, каблерез. Стрипер дай мне, пожалуйста. О, кримпер. Спасибо. Стрипер дай мне, пожалуйста. О, наконец-то. Лазерная рулетка. Стрипер можешь дать? Это что такое? Универсальный ключ для болгарки. Спасибо. Вот сейчас точно стрипер. Ничего, жопой на это садиться. Мне кабель зачистить надо. Это что за Мне не стриптизер нужен, а стрипер. После того, как он принес мне сырный соус, я его выгнал.